Как выглядит ремонт, когда о нем вообще не нужно переживать? Это квартира 44 квадратных метра в ЖК «Кислород». Мы полностью забрали весь процесс на себя. От черновых работ до финального декора и меблировки. И через 140 дней квартира была полностью готова к жизни. Клиентам осталось только завести вещи и начать жить. Что мы сделали? Санузел с продуманным хранением и правильным расположением розеток. От кухни до потолка со встроенной техникой. Теплые природные оттенки и аккуратные детали. Каждый сантиметр здесь работает на комфорт, а не просто красиво выглядит. Как вам результат? Пишите в комментариях.